4 ноября 1993 года авиалайнер Boeing 747-400 авиакомпании China Airlines выполнял плановый регулярный рейс 605 по маршруту Тайбэй-Гонконг. На борту лайнера находились 296 человек. Рейс 605 вылетел из аэропорта Тайбэя в 2 часа 20 минут по Гринвичу. Время полета составляло 1 час 15 минут. Полет до Гонконга прошел без происшествий, и уже в 3 часа 35 минут рейс 605 приземлился на взлетно-посадочную полосу 13 аэропорта Кайтак на 640 метров ниже установленного порога взлетно-посадочной полосы на скорости 280 км в час. В это время бушевавший в Гонконге тропический шторм Ира образовал на этой взлетно-посадочной полосе сильный боковой ветер со скоростью 37 км в час. Пилоты получили несколько сигналов GPVS о сдвиге ветра и отклонении от глиссады, а также наблюдали серьезные изменения скорости лайнера перед посадкой. Командир воздушного судна отключил автопилот и начал управлять самолетом в штурвальном режиме, при этом отключив автомат тяги. После посадки лайнера на взлетно-посадочную полосу управление на себя взял второй пилот и попытался удержать самолет на центральной линии полосы. Но его действия были слишком резкими, и командир начал помогать ему. До этого командир воздушного судна непреднамеренно увеличил мощность двигателей, вместо того, чтобы активировать реверс. Автоматические тормоза были установлены недостаточно эффективно, а затем через несколько секунд после приземления были отключены из-за увеличения мощности двигателей. Реверс был ненадолго активирован, но затем также был отключен, также из-за увеличения мощности двигателей. Это заставляло самолет в буквальном смысле плыть по взлетно-посадочной полосе, делая реверс неэффективным до тех пор, пока он снова не был активирован. Когда второй пилот наконец заметил, что спойлеры отключены и реверс не сработал, командир тут же применил ручное торможение и реверс, но было уже слишком поздно. После того, как лайнер выкатился за пределы взлетно-посадочной полосы, командир в последней попытке избежать столкновения самолета с огнями на взлетной полосе 31 резко развернул его вправо, и в итоге рейс 605 скатился в пролив Виктория и остановился на мелководье, при этом развернувшись на 180 градусов. За 13 минут до посадки рейса 605 экипаж самолета British Airways отказался заходить на взлетно-посадочную полосу 13 и ушел на запасной аэродром. Сразу после того, как рейс 605 остановился на мелководье, бортпроводники объявили пассажирам об эвакуации и надевании спасательных жилетов. Пассажиры были эвакуированы из 8 аварийных выходов на нижней палубе. Все эти выходы, как и на всех Boeing 747, были оборудованы надувными эвакуационными трапами и плотами для аварийного спуска на воду. После аварии хвостовая часть лайнера наполовину ушла под воду, а носовая часть с кабиной пилотов осталась на поверхности. Также был существенно поврежден нос самолета. Все 296 человек на борту самолета выжили, 23 из них получили легкие травмы. Расследованием причин аварии рейса 605 проводил Департамент гражданской авиации Гонконга. Окончательный отчет расследования был опубликован в августе 1995 года. Согласно отчету, авария произошла из-за невыполнения командиром рейса 605 обязательной процедуры по уходу на второй круг, когда он наблюдал серьезные изменения скорости самолета и получил сигналы GPVS о сдвиге ветра, а также наблюдал отклонение от глиссады. Также в ходе расследования выяснилось, что у второго пилота не было достаточного опыта управления Boeing 747-400 при посадке в условиях бокового ветра. Авиакомпания China Airlines также подверглась критике за то, что в их руководствах нет четкой процедуры посадки самолетов при боковом ветре, которая могла бы помочь пилотам рейса 605 правильно посадить лайнер. В отчете следователи рекомендовали авиакомпании China Airlines пересмотреть свои руководства и летную подготовку экипажей. Boeing 747-400 был серьезно поврежден и в дальнейшем списан. Его хвостовое оперение было взорвано динамитом вскоре после аварии
Надпись China Airlines и китайские иероглифы были закрашены, как и часть ливреи на фюзеляже, чтобы скрыть принадлежность самолета к этой авиакомпании. После аварии самолет хранился возле здания Хаэко, организации, занимающейся техническим обслуживанием самолетов, для использования в практике пожаротушения. Смотрите также столкновение на взлетно-посадочной полосе. 31 октября 2000 года авиалайнер Boeing 747-400 авиакомпании Singapore Airlines выполнял плановый межконтинентальный рейс 006 по маршруту Сингапур, Тайбэй, Лос-Анджелес. Но во время вылета из Тайбэя, который выполнялся ночью в условиях тайфуна, экипаж ошибочно начал взлет с закрытой на ремонт взлетной полосы. И при разгоне по взлетно-посадочной полосе лайнер врезался в строительную технику, разрушился на две части и загорелся. Но это уже совсем другая история. Друзья, если вы хотите помочь улучшить контент, подпишитесь на канал и поставьте лайк.